Всем привет, меня зовут Нукита, и сегодня мы с вами посмотрим 8-ю серию удивительного цифрового цирка. Да, я знаю, что я немножко, конечно, запоздал с этой темой. Все уже все давно записали, посмотрели, опубликовали, но я занимаюсь этим только сейчас, спустя месяц. Нет, не подумайте, остальные серии УЦЦ я, конечно же, смотрел, и понятие, что из себя представляет этот мульт, я уже, хоть какой-то имею. Но конкретно сегодня мы с вами посмотрим 8-ю серию, которая называется Апрц. Ну, короче, очень доходчиво и понятно, я считаю. Данный эпизод содержит вспышки и резкие визуальные эффекты, что могут негативно сказаться на зрителях с эпилепсией и иными фоточувствительными расстройствами. Да, эпилепсики, лучше уходите. Глич. Ну, Глич это создатели этого мульта. Точнее, создатели Гусворкс, а Глич это те, кто... этот мульт, они его воплощают в жизнь, так сказать. Реализуют. Так, ладно. Красная точка. Буль-буль-буль. Красная точка покушала. Что это? Ага. И там был цирк, кстати. Разные геометрические фигуры. Судя по всему, это искусственный интеллект. Может быть, даже Кейн. Типа, вот видите, его обучают, и он создавал там разные штуки. О, крокодил. Я помню этого, Гамику из второй серии. Ну да, наверное, вот... И заметьте, он становится еще больше. Да, наверное, я все-таки прав. Вот эти фото, это фото, которые в него загружают, в этот ИИ. Искусственный интеллект. И вот он развивается и создает оболочку. What? Для чего? Ладно. Это, видимо, какой-то второй искусственный интеллект. Видимо, это какой-то собрат Кейна. Мгм. Так, вот Кейн пытается выбраться из тюрьмы какой-то, которую он же сам построил. Нет, это, видимо, его построили, чтобы сдерживать. О, фига, они... Смотрите, чего? Подожди, я проглазел чуть-чуть. Они что сделали? Они... нифига, смотри, они вообще, они в одно целое, они решили слиться. И вот они глючат. И красная точка одержала верх. Ну да, видимо, судя по всему, Кейн это умная красная точка, а синяя точка это, я не знаю, какой-то другой искусственный интеллект. Возможно, это Гамику. Нет, возможно, это пузырек. Точно, это пузырек. Это 100% пузырек. Помните? Он же все время ошивался рядом с Кейном. Ну и как бы пузырек он тупее Кейна. Понимаете? Вот, и вот он, Кейн, он все поглотил, короче. Ну, Кейн, напоминаю, это такой зубастый челик в шляпе. Ну, если вы вдруг забыли. И вот он строит ноги. Окей, это какие-то геометрические фигуры. Цирк! Удивительный цифровой цирк. Да, точно, это удивительный цифровой цирк. Короче, Кейн, видимо, его построил, чтобы среди этой всей пустоты было хоть что-нибудь. Чтобы, существовать. О, еще. Чё? Кто это такие? Может быть, это старые эти? Старые жители цирка? О, еще одна шахматная фигура. Ты Старые как, NPC? держишься? Я просто О, не... жена королера, нифига. Слушай, чё я сегодня такой тормознутый? Я из-за того, что фокусирую внимание на одних деталях, я не замечаю других. Я чисто сейчас вот включился на королера, типа, вот, и упустил из виду королеву. Да, здесь нам показали его королеву, видимо. Видимо. И потом, видимо, она рассеется. Ну, если ее потом не будет, то, естественно, этот персонаж, погибнет, скорее всего. знаю, Да, что логично. происходит. Мы ведь ничего подобного не создавали. Я Я лишь лишь надеюсь. Кстати, у королера раньше глаза были зеленые. Видите? Ну, я не знаю, как вам это доказать, но
Ну, вот буквально зайдите на предыдущие серии удивительного цифрового цирка, и, ну, в других сериях УЦЦ у него зеленые глаза. Ну, я так помню. Постой. Ты же... Это... Ты... Боже мой. Ну, Я- как мило. Я очень хочу вспомнить твое имя. Да. Они были Я- когда-то настоящими. Я... Они были когда-то настоящими людьми. Прости меня, что втянул тебя в это. Ну, видимо, их сознание просто Всё загрузили Так странно. в эту Не оболочку находишь? цирка цифровую. Вот. Слушай, неважно. Может быть, в реальной жизни они вообще мертвы, знаете? Типа, в реальной жизни они мертвые тела, а здесь они загружены сознание. Типа. Ну, ладно, давайте, я сейчас опять буду трындеть. Давайте просто посмотрим видео. Что нас ждет. Ну, а потом, после ролика, после того, как мы посмотрим ролик, я, ну, выскажу все свое мнение, все свои теории по этому поводу. Я всегда... И отправляйся в подвал. Она рассеялась. Ёлки, у нас заканчиваются люди. Вот только ты мне тут не рассеивайся. Я серьезно. Пипец, мне жалко Королера очень сильно. Типа, он застал несколько поколений NPC в этом цирке, и все рассеялись. И жесть. И новые друзья, они тоже на грани там вымирания. Музыка шикарная. Музыка просто шикардосная. Я хвалю авторов композиции. Ну, вообще, я хвалю всех композиторов, которые работали также над цифровым цирком, над этим сериалом. Вот, потому что их музыка в этом сериале, это просто, ну, это мое почтение. Я не знаю, вы знаете такую самую заглавную песню в цифровом цирке? Она была в начале первой серии. Welcome to the New Home, что-то такое, короче. Вот, и это офигенная музыка. Ну, типа, ну, реально, там... Ну, короче, я не музыкант, я не спец, я не разбираюсь, вам так не опишу детально. Но вот серьезно, и вот то, что сейчас нам показали тоже, ну, я считаю, это все шедевры. Это респект, никак иначе. Это качество. И оно здесь видно. Что? Ну, вот, кстати, Рогата появилась. Чего? Ау! Эй, ребят! Я не понимаю. Ребят! Ау! Можете меня вытащить? Что происходит? Меня кто-нибудь слышит? Ну, Я и- тебя слышу. Ее сюда Ты затащили? в порядке? Да, кто все ты? нормально. Как мне ее снять? Меня... Я... Вау-вау-уи-ва! Новинка! Так это возможно! Похоже, у тебя появился новый дружок, королер. Королер. Точно. Он даже имени своего не знал. Я так надеялся на появление новых разумов. Придется поработать. Напоминаю еще раз, Кролер это разраб цирка. Вот, но из-за того, что там свет горит в цирке, вот этот свет это тоже какие-то программные коды искусственного интеллекта, вот этого вот Кейна в красной шляпе. Вот, и, короче говоря, из-за этого света он все забывает все время. Поэтому он не помнит, что он автор этого места. Сверхурочно в связи с этим удивительным открытием. Что? Как отсюда выбраться? Я не знаю. В смысле? Но все будет хорошо. Ты помнишь свое имя? Мое имя? Имя? Рогата? А? Рогата. Все в порядке? Хороший вопрос. Жесть. И они, короче, все в депрессухе. Ну, ребят, вы, конечно, предыстории можете не знать, те, кто новички, которые там в сериале не разбирают, чисто зашли мою реакцию посмотреть. Давайте так.
Если вы хотите, чтобы я посмотрел предыдущие серии УЦЦ, то напишите, пожалуйста, в комментариях, да, хочу, или либо нет, не хочу. Вот, и если хотите, чтобы я посмотрел другие серии УЦЦ, то напишите, в каком формате мне это провести. То есть, может мне это как в виде стрима провести, прямого эфира, на котором мы будем смотреть все это дело. Либо мне просто снять ролики, в которых я буду реагировать на все это. Ну и также залить это как отдельные реакции на канале. Вот. Ну, то есть, да, напишите. Будет интересно почитать ваше Что мнение. ж, не хотелось этого говорить, но я же... Даже не смей, блядь, говорить такое после того, как пытался навечно запереть нас здесь. Да эти кнопки что угодно могли сделать, не имеет значения. А когда ты нажал ее, казалось, что имеет. Для тех, кто не шарит или забыл, напоминаю, что там Джексон накосячил жестко. И, короче говоря, у него там комплексы какие-то свои проснулись внутренние. И этот заяц, он, короче, нафиг нажал на кнопку, сделал неправильный выбор. И в результате все вместо того, чтобы выйти из цирка, остались здесь же. Ну, потом, конечно же, оказалось, что это была ловушка этого ИИ красного, зубастого, вот, Кейна. Но все равно он показал таким образом свою предательскую натуру, якобы. Хотя какие у него проблемы, мы тоже не знаем, и судить поэтому не можем. Что Ну, шанс если на- бы Авель втайне был злым? Что если бы нас отправили в пустоту? Что если? Все это фальшивка. Не имеет значения. И не имело. Ай, ты говоришь это после того, как пытался нас всех послать. Но он ведь прав. Что? Гэнгл? Неважно, что могло случиться. Мы можем весь день спорить об этом и оскорблять друг друга, но это никому не поможет. Да. Думаю, Как говорится, слезами теперь делу остается- не поможет. лишь держаться вместе. Мгм. Она права. Мы все наломали дров. Но у нас есть только мы сами. Думаю, нам стоит отказаться от идеи побега. Что? Что ты... У нас была надежда. И мы остались в дураках. Не знаю, что именно произошло с Кауфмо. Но нельзя дать отчаянию поглотить нас. Мы должны ценить то, что имеем. Как ты и говорила, вечная погоня за недостижимой целью начинает сводить с ума. Как мило. Они начали снова Возможно, нам теперь объединяться. остается просто жить. Они сейчас снова подружатся все вместе. У меня были мечты и цели. Я Да. просто хотела оставить свой... Как говорится, у страха глаза велики. Ну, то есть нельзя бояться и забывать про свои главные цели в жизни. Вот. И из-за того, что тебе что-то или кто-то угрожает, просто взять и просто браться за голову и ничего не делать, скажем так. Нельзя так, нет. Если ты там чего-то боишься или кого-то даже, не дай бог, конечно, вот, то, знаешь, ай, ты думаешь, действительно, ты уверен, что кто-то сильнее тебя, просто пошли всех куда подальше, делай то, что считаешь нужным, никого не слушай, не дай ни одному идиоту испортить твою идеальную, гениальную, может быть, идею, да? Вот. след в истории. Не вешай нос, короче. Просто будь собой, делай то, что тебе нравится. Не забывай быть также человеком. Ну, то есть, будь местами веселым, может быть, чуть-чуть грустным местами. Но всегда держи голову в ясном уме. Вот. Как прикажете мне взять и отказаться от этого? Ты оставила след в моей жизни. Знаю, ты наверняка права, просто это прям полный отстой. Ноу. Ну, нам впервые, кстати, показывают, как Зубл плачет в этом сериале. Мы... Все в одной лодке. И мы всегда будем вместе в ней. Несмотря ни на что. Нет, отстраненно лежит себе, Эй, расстроенный это и тоже. тебя касается. А?
Слушай, мы не позволим тебе свалить куда-то и рассеяться, или типа того. Ты мертвого забьешь, но ты все еще один из нас. Ты... Я... Думаете, я способен рассеяться? Зря волнуетесь, ребят. Ну, все-таки поверил. Ах, нам нужен отпуск. Я не понимаю, Пузырек. Они хотели выхода, они хотели ответы, они хотели чего-то настоящего. И я устроил им приключения, в которые входит все это. Но и все не то. Ну, вот именно, они хотели чего-то настоящего, они хотели настоящего выхода отсюда. Ну, конечно же, Кейн NPC, вот, супер умный искусственный интеллект, администратор этого цирка, но при этом он не человек. И поэтому он не может понимать такие вещи, как человеческое эмоциональное состояние и что-то типа того. Ну, то есть, он, если он слышит, что люди хотят выход, который находится в цирке, да, то он просто, ну, берет и буквально делает им выход. Но этот выход — это часть цирка, как бы. Настоящий выход, конечно же, он никогда не сделает. Ему невыгодно, чтобы люди, которые, ну, создают ему, скажем так, шоу в этом месте, да, скажем так, уходили от него. И, кстати, по этой версии, по этой причине, можно сделать следующее предположение, что люди, создавая активность в этом цирке, поддерживают также существование этого цирка и существование вот этого вот бота умного. Ну, ладно, опять же, это мои теории, уже забегаю наперед. Смотрим видео. Да. Разумеется, они не хотят на самом деле уйти от меня. Верно? Да, конечно. Тюрлих, да чтоб я лопнул! Я делаю все для этих людей. Я тружусь, не покладая рук над приключениями. О, красиво. Выхожу из зоны комфорта, чтобы им понравилось, и они все равно недовольны. Еще вот обратите внимание, дизайн тут, дизайн, который создают авторы мультсериала, он просто великолепный. Может быть, в большинстве своем за счет графики, конечно, но все равно, посмотрите, это ж, ну, какая-то красота. Вот эти все колбочки, да, вот круглые, с такими, с энергией такой вот цифровой там внутри, всякой разноцветной. Разные там штуки летающие, ну, то есть прикольно. Что так свет падает. Я создал программу, создающую тела, идеально инкапсулирующие их файлы разума. Но им это не нравится. У меня появляется ощущение, что они ненавидят. А чего тебя ненавидеть, если можно ненавидеть? Я ради этого был создан. Такова моя задача. Они предпочтут рассеивание твоим приключениям. Вот чё он его травит? Вот видите, он, ну, между ними завязался спор. Значит, все-таки это два разных искусственных интеллекта. И Кейн — это один искусственный интеллект, который думает по-своему. Пузырек — это другой искусственный яишка, который видит ситуацию по-своему. То есть у них разные мировоззрения, разные взгляды на вещи, которые происходят в этом УЦЦ, в этом месте. Ну, значит, раз у них разный разум, то это два разных абсолютно индивидуума, два разных цифровых яишки. Это неправда, и я делаю все ради них. И разве они не видят, что я стараюсь? Возможно, это просто вообще не твое. Заткнись! Нет, я все исправлю. Я решу любую проблему. И эту смогу. Вот что это. Лишь головоломка, которую надо решить. Эффективный! Неисправный! Заткнись! Сломанный! Недостойный! Хватит! Может, поэтому тебя и забросили. Забросили, подожди. Нам показывали, что красная точка, она наоборот хорошо развивалась. То есть, возможно, Кейн — это синяя точка? Ну, то есть, вы же послушайте, что они говорят. Что говорит Пузырек, точнее. Он говорит, что Кейн — это заброшенный яишко. И красная точка, она как раз-таки глючила. Может быть, красная точка — это Пузырек, а Кейн — это синяя точка. И Пузырек — это сдерживающий фактор Кейна. Вообще, Пузырек — это главная проблема, которая сдерживает всех в этой цифровой оболочке, в этом цифровом цирке. Ты и впрямь был худшим из двоих. Ты все испортил. Ну, худшим из двоим. Да кем они себя возомнили? Я дал им все. Они плюнули мне в лицо. Они в курсе, на что я способен. Люди. Они думают лишь о себе. Ну Они все, все на канал. Они не рассеются, они не уйдут от меня.
Я не позволю! Я лучше! Я могущественнее! Я был первым! Все, лоль тонул. Ё-моё, это что за еще такой мачумен? Итак, начнем же шоу! Ну все, всем хана. А, да, и заметьте. Красная, видели? Видели? Красная и синяя точка. 6-7. Ой, вообще не в тему. Я не знаю, что я вспомнил. Ну, короче, красная... Бля, извиняюсь. Красная и синяя точка, это вот эти изначала, были вместо его глаз. То есть сейчас, видимо, Пузырек и Кейн, они слились вместе. И, короче, возможно, сейчас Кейн сойдет с ума вообще. По полной программе у него эта шляпка, фляга вообще свиснет. И, ну, сейчас будет жесть, походу. Я не знаю, мне самому интересно. Может, сейчас хоррор какой-нибудь будет? Вот, смотрите, аж цирк даже заглючил. Что это было? Привет, мои дорогие! Может, это... Не знаю, меня по-прежнему смущает это видео изначала. Ну, то есть, может быть, это видео, оно описывает то, что будет происходить в этой серии. Хотя, не знаю. Ладно. Пельмешки с предсказанием! Цирк, он же и так существует. Зачем его еще раз построили в конце тогда? Ну, короче, ладно, не знаю. Смотрим. Сегодняшнее приключение... Нет, мы не в настроении. Может, лучше ответишь на наши вопросы? У нас их куча. Гангл У Сигма. кого есть время на вопросы, когда вас ждет мир полный азовства и И вообще шалостей? пофиг. Эй, да, тебе многое предстоит Ты что, объяснить. Эй! С Фига. другой стороны, Вообще заткнул Вуменс. я не должен объяснять вам ни шиша. Кейн, ты можешь дать нам время все переварить? Или бросим всю эту мелодраму и перейдем к веселью. Нет, Кейн! У всех сейчас голова кругом идет. Мы не будем участвовать в приключении. Даже этот, слышите, Участвовать весельчак, в который приключении. постоянно типа резвился и хотел там всем поднасрать в этом удивительном цифровом цирке. Ясно. Постоянно лез в эти приключения, чтобы там шалить над всеми. В общем, шалун еще тот, шалунишка. И даже он сейчас, смотрите, какое у него выражение лица. Ну что же за этот озабоченный кролик из Фанни Банни. Фанни Банни канон. Да. Нет. Ясно. Я не знаю, я в таких вещах вообще не шарю. Я слышал, что фандом что-то сходит с ума по этому вопросу, но я, честно, не знаю. Мне кажется, что это какая-то фигня, которая люди вот придумали на ровном месте, чтобы с нифига, чтобы просто посраться между собой в социальных сетях. В Твиттере. А с каких пор вы тут главное? Чё? Вы хоть представляете, сколько я для вас делаю, ребята? Как я одержим сделать все идеально! Сколько гадостей я пропускаю мимо ушей ради работы! Это у вас-то голова кругом идет? Ха-ха-ха-ха! Не смешите! У меня для вас новое приключение, и вам стоит задуматься об участии. А если откажемся? Может быть, вы кое-что не усекли. Туда их, Кейн. И сейчас что-то будет. Не знал я, что не знали, что вы... Так, я очень сильно надеюсь, что это музыка без авторских прав. Потому что, ну, судя по тому, как YouTube относится к АП в последнее время, это жесть. Могут даже за звук ветра заблокировать, чтобы вы понимали. Кому и кто был в роли главы? Мы можем продолжать, но что же дальше притворяться? Моя божественность, неизведанность вы усекли. Жесть, крепота. Видать, наш строй накрыла беда. Зачем кричать, коли у вас нет рта? Не бей руки
А, да, кстати, я слышал, что вот этот вот веб-сериал анимационный, его Гусворкс, Гуся это и есть создательница вот этого вот всего, вот этой всей идеи с веб-сериалом «Удивительный цифровой цирк». В общем, да, короче, она, когда создавала эту всю историю с УЦЦ, она основывалась на книге под названием «У меня нет рта, но я должен кричать». Я эту книгу сам когда-то очень давно читал. И я не знаю, почему я ее читал. Видимо, она тогда хайповала, либо еще почему-то. Но я просто всегда начинаю что-то читать или смотреть, когда это что-то начинает сильно хайповать. Вот. И на почве этого хайпа Гуси как бы решила сделать этот свой собственный мультсериал с, ну, похожей концепцией. Я не буду пересказывать, о чем книга. Если захотите, сами найдете где-нибудь краткий пересказ или полное издание, почитайте, посмотрите, не знаю. Другой руки не дастся. Пора понять, что цирк вам подстать, и другой манеж никак вам не сыскать. Так пристегнитесь и развеселитесь, знаете, кто командует шоу. Чисто чел ЧСВшник. Вот раз! Полный экстаз! Какой шаг! Аккуратней, дружок! Я хозяин, правлю бал, коней имя знай! Блин, как же он не их рады, отпускает? вы ужаты, ой, жалко, хоть рыдай! Друзья, поздравить вас я... Я где-то эту сцену уже видел. Я где-то эту сцену уже видел. Это 100% было в каком-то кино. В каком я вспомнить и не могу. Хочу, мы так близки к пониманию ключу. Да, я это 100% где-то видел. Не знаю, что за аномальщина. Это точно, третий лишний, я вспомнил. Этот медведь, когда, помните, спускался. Ну, те, кто смотрел, конечно же. Те поймут. Под конец вам всем... Класс, и в такой же одежде, можно сказать. Это прикольно, конечно, то, что они делают такие отсылочки. Это прям тоже отдельная дань уважения авторам. Пора играть, боль игнорировать всего. Разминать бы вам мозги Локация с на предыдущих час. частей. Упреки не одиночество, О, не поймете, анимешники. что тут я командую шоу. Жесть. Как же он над ними издевается, это просто жесть. Ну уёба, жесть. Думаю, теперь мы друг друга поняли. Хрен зубастый. Несколько дней спустя. С возвращением! Как вы умудрились пропустить контекстные подсказки? Решение было у вас прямо под носом. Вы что, тупые? Следующее будет еще безумнее, надеюсь, вы готовы. Кстати, королер, ты мне нужен. Пошли со мной. О? Мгм. Мгм. Я не знаю, сколько еще этих новых приключений я выдержу. Что? Это кто это, Рогата? Рогата свернулась в трубочку? Позитивного комментария не будет? Жесть. Им вообще плохо, ребята. И после этого вы хотите сказать, что это мультик для детей? Не знаю, тут показывают жестокое обращение с другими персонажами. Я думаю, что это, ну, чуть-чуть не мультик для детей, скажем так. Ну, прям вот совсем самую малость, не для детей, да? Еще учитывая то, что здесь есть запиканные маты. Понимаю, что они хоть и запиканы, но все же маты, блин. А у меня есть знакомый, который показывал вот это вот своему чаду. И говорит, нормальный мультик, ничего такого. Но это он просто до 8 серии еще не дошел. Он еще, наверное, даже до 7 не дошел. Вот опять же, если вы хотите, чтобы мы все посмотрели с вами, то пишите в комментариях «да, хочу». И еще напишите дополнительно, что будем смотреть. Ну, точнее, как будем смотреть. На стриме или отдельно я по частям буду записывать видео. Вот, ну, напишите, пожалуйста. Делайте не то, я сойду с ума! Я не должна была постоянно злить его.
Простите. Ты не виновата. Перерыв! Жесть, Мне надо что с наготовить королером? новых идей. Его Он засунул распятерило. меня в шредер. А чё у Кейна, подожди, если он искусственный интеллект, а нам напрямую об этом говорили, что он искусственный интеллект, почему у него прослеживаются вообще какие-либо эмоции? Ну, то есть у искусственного интеллекта эмоций вообще не должно быть. Это робот, это написанный код. Ну, то есть он должен выполнять команды. Ну, не знаю, может это условность мультика. Хз. Думаю, нам нужно перевести дух. Как они могут пить, если они находятся в цифровом месте? В матрице. Давно я тут не был. Нам стоит немного побаловать себя, пока есть время. Не знаю, что у Кейна в планах, но думаю, ничего хорошего. Рано или поздно ему это наскучит, верно? Куда Он она не пропала? человек. Я не уверена, сможем ли мы до конца понять, как он поступит. Жесть. О, боже, ты как? Это кто? Это Кейн? Нормально. Да, вообще, зашибись, ничего. Вся в ножичках, вся там... Посмотрите на это лицо. Ну, это человек, который... Ну, точнее, не человек, они же все загружены в сознание. Это NPC-шка, которая повидала того, чего наблюдать не надо обычно нормальному человеку, нормальному NPC-шке. Знаете, все было классно, пока вы с Зубл не появились. Ну вот, Затем- смотрите, у Джекса, видимо, что-то случилось в реальной жизни, поэтому он выбираться в реальность не хочет. И он считает нужным остаться здесь, в этом цифровом хранилище. Возможно, он даже в реальной жизни мертв, потому что в одной из прошлых серий нам показывали, как его вроде бы, ну, в его флешбеках вьетнамских, показывали, как, типа, его сбила фура, вроде бы. Ладно. Или грузовик, или... Ну, короче, неважно. Помните, что я говорил насчет королера и света в цирке? Да, из-за света он все забывает. Смотрите, что они сейчас придумывают. Если я, конечно, прав. Но вот здесь нам показали ведро. Что, по идее, можно сделать, чтобы у королера мозг стал на место, скажем так. Если он боится света. Что ты... О, Просто... Извините, мне это... I'm sorry. Ну, мне это напомнило просто этого... Не попугая, а как его? Петуха из Моаны. Когда ему, типа, у него кокос был на голове, типа, кокос высунули, он оглядывается, он посреди океана на плоту вот этом вот. И, типа, он такой, ва, и потом на него опять одевают, притих. Снимают, он снова, ва, потом опять одевают, и вот так вот. Ну, мне это просто напомнило. Позабавило. Дайте секунду. Доверьтесь. Это из мультика Моана, если что. Королер, ты там? А я где? Тут темновато. А чего именно мы ждем? Нет, нет, она права. Просто подождите. У меня ведро на голове. Полагаю, ты не хочешь, чтобы я его снимал? Королер. Это что, Хенд? Привет, помни. Стоп, ведро Королёр делает его вернулся. вменяемым? Темнота. Это долгая история. Что происходит? Что... Да, у меня знаешь, такая же Евгений. реакция. Воспоминания туманные, Господи, но... что у меня, подожди, что у меня все дергается? Я не знаю, у меня мышка вот... Ты заметил, у меня весь ролик, вот, мышка вот так вот просто сама по себе дергается. Я не знаю, с чем это связано. И так сегодня весь день. Обычно она так не работает у меня. Я помню КИА. Это же было просто приключением, нет? Нет, КИА настоящая компания. Я на нее работал. Стоп, так это и правда их игра? Нет, мы не занимались играми. Мы разрабатывали искусственный интеллект. Конкретно творческий ИИ.
способный сам что-то придумывать и создавать элементы внутри программы. Что тут творится? Кейн или же Кайн — наша первая относительно удачная попытка. Не помню, какое мы изначально дали ему имя, но он одно из моих величайших достижений как программиста. Ты создал Кейна? Ну, не в одиночку. Мне дал несколько ценных советов. Я Авель? не помню его настоящего имени, Авель. но в цирке его звали Скрэч. Скрэч. Он был гением. Скрэч. Кто такой? Что-то знакомое. Скрэч. Где я мог слышать? Не знаю. У Кейна хватало шероховатостей. Я не умел настолько же нестандартно мыслить, как Скрэч, но я создал хорошую основу, и остальные в команде могли спокойно с ней работать. Скрэч. Однако Скрэч совсем другая история. Его идеи были столь причудливыми и абстрактными, что даже язык программирования вызывал у команды сложности. И вина тому его гениальность или его опухоль. Мне что-то подсказывает, что это этот пес. Либо лягушка, либо пес. Подожди, лягушку же Кауфма звали, нет? А, Кауфма это клоун. Ну, видимо, да, это Скрэч это лягушка, видимо. Ну, опять же, я могу путать. Если я не прав, то поправьте меня, пожалуйста, в комментариях. Вот. В мозгу. Он пытался что-то создать. Но что? По-моему, это лягуха. Я ухожу от темы. Ты хотела узнать что-то определенное? Стой. Мне стоит пойти отвлечь Кейна, чтобы он нас не подслушал. Потом все расскажете. А ты, ну то есть, да, надо бы, но Вернусь, расскажете. главное вернись. Я вернусь. О, боже мой. Ну, вот видите, ему прям плохо. А, все за правду? Подожди, он что-то знает? Кейн слегка слетел с катушек. Есть ли способ остановить его или хотя бы контролировать? Понятно. Он высокоразвитый ИИ, а это его мир, созданный им из ничего. Поэтому, Ага. само собой, он тут все контролирует. Из ничего? Как это из ничего? В него же загружали, блин, информацию. Нам это показывали в начале ролика. Кому ты заливаешь королер? А, ну он же все время что-то забывает. Забыл. Да нет, у него же ветро на голове. Он не должен забыть по факту. Не знаю, Но какой-то и я должен. сюжетный недочет. Что? В некотором роде. Технически мы все можем материализовывать штуки. Прям как Кейн. Просто Да, он бабочку, помните? Он материализовал бабочку в одной из прошлых серий. Вроде бы в 5-й или в 6-й серии УЦЦ. Там, где они, помните, еще перестреливались. для него это естественный процесс, а вот от нас требуется гораздо больше концентрации и навыка. Бабочка! Я Да, вот. уверен, что смогу изменить его код. Или как минимум отправить Кейна в спящий режим, пока мы не поймем, как его исправить. Мне лишь нужен доступ к консоли. К той, что за офисом Кейна? Нет, хватит и простого компьютерного интерфейса. Я настроюсь на нужный лад и, проще говоря, материализую код Кейна на консоли и изменю его. Ну, и где достать интерфейс? Прикольно, они Кажется, поменяют я Кейна. знаю точное место. Чередуйтесь с Джексом и отвлекайте Кейна. И не дайте ведру слезть с головы королера. И все сразу такие зырки на королера. О, то самое место из первого цирка. Помните, в первой серии она тоже глядела на себя в зеркале? Освещение какое-то более золотое стало. Заметьте, солнце по-другому светит, как будто оно вечернее. Выход. Да, я помню. Да? Да, я помню из первой серии. Выход. Класс. Оу. Отличное предложение, Я уже подумал, что за он с ним такое делает запретное. Джекс. Но как я... Не-не-не, я что ничего такого это не подумал. Это YouTube, не надо, не наказывай. Все в порядке, все в порядке. Я подумал, что они с ним занимаются йогой, скажем так. Да.
Точно определенно йогой. И боялся, между зубов у меня ничего не застряло. Ой, постойте! Подумаешь, всего лишь застряла. Оу, вот где я припарковался. Ха-ха. Забыл ротик прополоскать. Вау, Кейн, ты такой забавный. Можешь добавить чуть энтузиазма. Так-то лучше. Эй, Кейн! Что-то они какие-то два туповатые, какие-то придурочные немножко. Как они могут быть, я не знаю, разумными искусственными интеллектами, как один и может быть умнее другого, и если они два тупых, ну вот, как дерево бота. Да-да. Не хочешь послушать список того, что мы любим в тебе, нашем Господе и Спасителе? Вау, другой разговор. Да, я проверял, идет ли запись. Вот. Оно... А то мало ли я тут сам с собой разговариваю, жестикулирую тут так активно. Во-первых, мы любим... Знаю, но я заскучал. Давайте в боулинг. Я горжусь вами, ребята. Видеоигра внутри другой видеоигры. Что? Ага, выход. Это те самые офисы из первой серии, что нам показывали. Там она еще найдет компьютер, который ей для чего-то нужен будет. Может, этот компьютер как-то может программировать Кейна, я не знаю. Кейн как-то зависит от этого компа. А почему все затряслось? С чем это связано? Чего-то ей не Господи, как же он над ними издевается? Я как будто на себе эту боль чувствую. хватает, верно? Ей не достает понятности. Ты прав. В трубку. Давай по новой, пузырек. Люди не самый понятный материал для скульптур. Как считаете, у него действительно заканчиваются идеи? Тебе нужно помочь запитать его? Не, я Как это? воспользуюсь. Он даже не подозревает, где они находятся вместе с Помни. Ну, я имею в виду Королёр и Помни. Он что, не видит, что их нету среди остальных? Своим воображением. Справишься? Надеюсь, да. Ну, вот эта корпорация. Давненько этим не занимался. Мне нужно время, чтобы вникнуть, что к чему. Помоги остальным отвлечь Кейна, пока я тут разбираюсь. Он может почувствовать, когда я начну менять код. Хорошо, сделаю. Кстати, спасибо за это и, ну, за все. Ну серьезно, ты хоть пытаешься? Заткнись, Джакс. Куда ушел Кейн? Видимо, пошел начинать все по новой. Тебе удалось подготовить все для королера? Вроде да. Мы должны убедиться, что Кейн не пойдет его проведать. А мы чем, по-твоему, занимались? Помни! Вот какой понятности нам не хватало! Вспомни говно, как и оно... Ну, вы поняли. Знаете, я думал, этот шквал веселья принесет немножко больше удовлетворения. Но я начал осознавать, что эти быстро сменяющиеся идеи какие-то... Удовлетворение, говорит. Удовлетворение для кого? Для тебя? Садист ты грёбаный цифровой. Ну, потому что для других это явно не удовлетворение. Для других это явно страдание. Виноваты. Уверена, ты придумаешь новые идеи, если уйдешь в процесс с головой. Дело как раз в этом. Я погружен в процесс головой, и я не чувствую той искры, что была раньше.
И если вы не веселитесь, и я не веселюсь, то кто тут веселится? Тут беременный. Вот именно! Встает вопрос, чего вы вдруг резко сменили Беременный, что? Нет, пузырек все-таки это синяя точка. Он тупой. свой тон. Не зная вас, подумал бы, что вы... Или он отводит подозрения, может быть, тоже, как вариант. Пытаетесь... Где королер? Мы просто захотели сами испробовать твои идеи. Мы отпустили прошлое, и теперь нам просто очень любопытно, что ты приготовил. Пожалуй, я пойду и проведу... Мы считаем, что твои идеи отстой! А? Разве не очевидно? Мы хотели заставить тебя испытать на нас твои новые идеи, чтоб поржать над ними за твоей спиной! Это Ох, зря, зря. не правда. Да, правда! Ты ужасный управляющий! Тебе Дорогуша, заткнись лучше, он уже вас сейчас вообще всех нафиг сделает рассеянными, короче. начхать на нас! Тебя скорее заботит потешить свое эго, чем дать нам то, что нам действительно нравится! Ты знаешь, кто я? Да, ты неудачник! Мы все однажды рассеемся! И что тогда у тебя останется? Ничего. Прекрати. И весь этот спектакль. Ты мучишь нас, потому что мы задели твои чувства. Ты жалок, словно дитя малое. Откуда у такого могучего существа столь хрупкое эго? Мы никогда Сейчас не с ума чувствовали сойдет. себя как дома. Ты никого не утешаешь, когда мы грустим, и Я- даже не пытался понять, каково это быть в нашей шкуре. Отбиваешь желание нестандартно мыслить и решать задачи по-своему. Ты постоянно нам врал! И самое главное, ты вообще нас не слушаешь! Ну все, сейчас ультанет. О, Гамигу, он жив. А, ну хотя он жив, но... О, какой-то криповый Гамигу. Все, начался хоррор. Начался тупо хоррор, ребята. Рубилово, мясо, скримеры. Все как мы любим на этом канале. Подписывайся, у нас здесь милый вайб. Жесть. О! Джекс. Капец. Жесть! Подожди, он боится... Подожди, это страхи наших главных героев, да? То есть у Джекса страх того, что его забулят. С него буквально кожу выдирают, и он типа... Ну я понял, он же вечно типа смеется, притворяется, что он такой вот и весь из себя смешной, вот, да, весельчак, но на самом-то деле он, ну, глубоко в своей душе, он депрессун еще тот, он грустит постоянно, то, что он вроде как и не хочет выбираться из цирка, но если он выберется оттуда, там его ждет смерть, и он, нет, нет, точнее как, он хочет выбраться из цирка, но там его ждет смерть, поэтому он не хочет выбраться из цирка. Короче, все запутано. И здесь нам показывают, как все вот вытаскивают его настоящую личность, да, стягивают с него эту шкуру. И он боится всем ее показать, да, свой страх настоящий. Он свой страх закрывает якобы весельем в этом цирке. За что теряете вы меня? Непростимое сотворение своем! Я жду лишь выполнить свое предназначение! Удаление? Серьезно? Что это? Извините,
Извините, ребят, это было просто настолько неожиданно, настолько резко. Я понимаю, да, это только что был такой мощный момент, когда персонажа, главного злодея, его нафиг удалили. Но, черт возьми, как же резко это произошло, это... Ну, я не мог не заржать, ну поймите. Типа, хоп, резко ему не похорошело, и потом конкретно не похорошело, он вообще пропал. Он почернел, сгорел, испарился, исчез. Капец, его полностью удалили. Короче, сейчас походу что-то будет, потому что вот это вот все цифровое место, вот эта вся оболочка, она ж, наверное, была привязана к Кейну. Наверное, сейчас все начнется разрушаться, да? Это жесть, это жесть. То есть, вот, главный злодей, который на протяжении всех 8 серий этих наших главных героев просто абьюзил как мог, его наконец-таки убили. Но при этом в то же время это, знаете, один из таких персонажей, который уже, ну, укоренился настолько в этой картине, в этом произведении, в этом мульте. Ну что, не знаю, ну просто брать его и удалять, это как-то... ну. Вот, да, вот, то, что я и говорил. Блин, пипец, я мегамозг умный. Честно, я, вот поверьте на слово, я не смотрел эту серию перед тем, как записывать реакцию. Вообще, я перед этим роликом я специально долгое время откладывал, был занят. Раньше сделать реакцию не мог. Вообще, откладывал как только мог, не смотрел это. Подчеркиваю, 3 линиями. Ну, представь себе, что мысленно, что я нарисовал 3 линии. Вот, подчеркиваю, официально вот заявляю, что я не смотрел до этого этот мульт, точнее, эту серию этого мульта. И что должно происходить, я тоже знать как бы не должен. Но вы видите, как я легко разгадываю, что будет дальше. Это жесть. И да, я был прав. Цирк разрушается, посмотрите. Все, хана. Просто хана, это конец. Это просто конец. Жесть. И это все. И это все. Ради этого вы разводили такой скандал. Кажется. Можно было раньше убить Кейна. Можно было раньше, были более удобные ситуации, когда можно было убить Кейна. И как видите, что вам мешало это сделать? Ничего ж не изменилось. Цирк, он чуть-чуть потрескался и все. Никто не помер. Я думал, раз Кейн сотрется, то все сотрется. Но нет. Я случайно убил Кейна. Ёбаный в рот. Да, у меня такая же реакция примерно. Вот, заметьте, цензура пропала. То есть это, видимо, из-за того, что Кейн, он как бы контролировал все это дело. И цензуру он, видимо, тоже контролировал. Что ж, обязательно делись своим мнением в комментариях по поводу всего этого. Что ты думаешь, какие у тебя вызвало это все эмоции. Также обязательно пиши в комментариях, стоит ли мне вообще смотреть остальные серии Удивительного Цифрового Цирка и записывать реакцию на них. Ну еще в каком формате вы бы хотели увидеть мою реакцию. В формате трансляции, то есть прямого эфира. Или же как отдельные ролики с реакциями. Ну, если вам понравилось это видео, то обязательно поддерживайте его своим царским луком. Но если тебе, дружище, нравится мой канал и то, что я для тебя стараюсь делать, то, пожалуйста, милости прошу, подписывайся на мой канал. Всем удачи, всем пока!